Витаю, друзья, мы с вами давно не бачились, но наконец-то я собралась и снимаю видео. Хочу сегодня вам расповести еще одну маленькую историю. Вчера у меня девчата с марафона шукали мой канал, и нашли столько каналов чужих с моими, с моими однофамильницами, что я даже сегодня полезла вот в компьютер. И правда, раньше было две тики, и я. А сейчас тики богато их. Но я хочу показать свой первый, самый-самый первый канал. Ось вот тут, тут я в рожевой э, кофточке. На кружочке. Ой, ну, почти широкие 20 тому этой фотографии. Ну, а каналу Зарегистрировалась 10 лет тому назад, еще, по-моему, до школы. Вот, а потом там трошки выставила видео. Ну и вот хочу историю про этот канал. Мой первый канал. Сейчас у меня 5 каналов действующих. Еще там есть, которым я не пользуюсь. Вот. Но когда я начала учиться в школе, дивиться вебинары и дуже вот у меня тетрадка есть 17 18 2018 рик андрей андреевич на седьмом санга я каже скоро я выпущу свои карты и кто напишет больше всех комментариев под моими видео под моими вебинарами получит бескоштовно цей семинар І от я почала писати. Я ще одна з Росії, Слащова, не пам'ятаю, як її звати. Я пишу там під вебінаром коментарі і дивлюся, вона пише. І писала так: вот на вебінарі по здоров'ю, наприклад, Андрій Андрійович розповідає про один препарат. Я на нього пишу, ой, який там препарат і щось пишу. От там вопрос задають щось інше, ой, який от по каждому пункту. Не просто так. Просто так, ой, який хороший вебінар, це да все по конкретним пунктам. І вона теж. 30 коментарів, 40 коментарів. Взагалі, ми друг з дружкою тоді тільки вдвоєм сорівнувалися. Я писала спочатку на бумажці. ему вот, вот в этой тетрадке 18 урок. Вот у меня тут написано 1800 комментариев. Потом я ставила хрестики. В общем, написала 2800 комментариев. И тут мой канал заблокував. Вин тоди не знаю, как зараз, а тоди ему не сподобалось, что дуже богато и гарных комментариев писали. Вот. Поэтому у меня уже По-перше, є досвід э, писання коментарів, Поэтому, хто знає, э, Вот на вебінарах, там на предпоследнім вебінарі по езотерії, я теж писала комментарии і машина выбрала з двох э, людей, що победили. Я одна була з них. Вот. В общем, закрыл он мой этот канал. Що мені робити? Я вже забула, як я робила цей. И тут эм, нас начал учить, эм, ой, забыла фамилию. Эм, э, в общем, стала учиться, как э, э, робить канал, как за, э, загружать видео. Э, из Украины получается, что я была одна. Были украинки, но они жили не в Украине, в других местах. Было из России, из, из Франции и из каких еще других стран. Вот, каналы дуже хорошие были у девчат, вот, но всех их потом закрыли. Партнерские, тогда еще была партнерка. Вот. И несколько роков не было, значит, не, не было, не было. И вот на початку 22 -го року YouTube присылает мне, я не сразу побачила, что Разблокованный ваш канал, можете пользоваться. Я с телефона попробовала туда зайти, у меня не, не получилось. Ну, не получилось и не получилось. Не до того было уже. А вот эм, в осені, даже на початку зимы прошлого року я приехала додому, залезла в компьютер, открыла, попыталась открыть, опять не открывается. Тоді я уже написала. в YouTube, что, что ж такое, почему не, не можно зайти, они мне выповидают. Вас заблокировано. Я пишу, як заблокирована. Вы же вот письмо прислали, что можно уже. Приходит письмо. Ой, извиняемся, извиняемся, прямо расшаркивались. Можете, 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 можете. Ну и вот, теперь я теж могу этим каналом пользоваться, этим аккаунтом наконец-то перепрошу за мой украинский ну у меня уже до кроме него я два канала зарубила, на которых я видео выставляю правда сейчас на одному плюс у меня отдельный аккаунт на телефоне в общем я везде, я везде и в разных видах вот, ну так что если вам заблокували, периодично треба напоминать про себя І він э, може дозволити опять пользуватися цим э, каналом. Тим паче, що там, якщо є у вас відео. У мене там два тільки відео Андрія Андрійовича, ну і так. Мілочь така. Мої канали, я думаю, знаю. В всякому випадку під цим э, відео внизу там буде зноска на мої канали, які там у мене є. На одном из них на мир интересов, интересов, интересов российского там написано. Там будет это видео. Вот такая маленькая история. Если что-то у вас есть интересное и есть канал у вас, если вы можете ставить комментарии, писать и ставить лайки, значит вы зарегистрированы на Ютубе, Значит на этом канале вы можете и выставлять свои видео было бы интересно а какие истории у вас если нет историй тогда пишите рассказывайте письменно их и предлагайте в, моем, в моей группе в фейсбуке эзотерика философия твоей жизни Теж поки російською написано. Бо багато людей, котрі не розуміють українську, розуміють тільки українською російською, <суміло> ну скоро должны вже розуміти українську мову. А куди діватися? Російська буде потрошку-потрошку зникати, мабуть, а наша буде поширюватися. І так, до нових зустрічей! Кому сподобалось, ставьте лайки, пишите комментарий, задавайте питания, вид по И всего наикращего вам. Мирного неба и счастливого жития. Папа. па, -па.